ресторан. Постояли в этот ресторан. Дверь закрыта. Паспорт есть? Да. Трамвай отправляется 5:18. Деньги есть? Да. В аэропорту получили посадочный билет. Самолет поднимается в воздух. Мы летим. נוסעים יקרים, ברוכים הבאים לישראל. נחת זה עתה בנמל התעופה בן גוריון. הזמן המקומי כעת כ-46 דקות לאחר שעה 3 בצהריים. נחתנו כ-25 דקות. Приземляемся в аэропорту Бен-Гурион в Тель-Авиве, Израиль. אמור להדק חגורות מואר. אנא היזהרו בפתיחת התאים שמעל לראשיכם כדי למנוע נפילת חפצים. נעם לנו לארח אתכם בטיסה זו, ואנו מודים לכם על שבחרתם לטוס אל על. חשוב לנו מאוד לשמוע את דעתכם על חוויית הטיסה, ונשמח אם תמלאו את הסקר שתקבלו בתום טיסה זו. בהזדמנות זו נאחל לכולכם סוף שבוע נעים, חג שמח, שנה טובה ומתוקה לכולם. תודה לכם. Dear passengers, welcome to Israel. We've just landed at Ben Gurion Airport. Local time here, 47 minutes past 3 p.m. We've landed about 25 minutes ahead of schedule. Естественно, демонстрация. Не здесь, там возле генерального штаба. После генерального штаба. Да. Едем через город Тель-Авив. Пограничники никакие вопросы не задавали? Что? Пограничники никаких вопросов не задавали? Нет. Только спросили, тоже плохо по-русски говорили. И я показал Приглашение. гаджет, то ее приглашение, и все. И спросили, 22 тысячи еврейских ваш отец? Я сказал нет. А ваш сын? Да, я мой сын. Значит, ты мой сын. 17 часов в Израиле. У микрофона Евгений Забежинский. Здравствуйте. Так, и это по-моему тоже. Да, это бизнес-центр. Рош ха-Шана. Прибыли уже около 22 тысяч паломников. Об этом сообщил начальник посол США в Москве Лин Трейси сегодня была вызвана в МИД России. Дипломату заявлено о решении российской стороны объявить персоной нон-грата двоих сотрудников американской дипмиссии, сообщает Интерфакс со ссылкой на российский МИД. Речь идет о первом секретаре посольства США Джеффри Силлине и втором секретаре посольства США Дэвиде Бернстайне. По требованию МИДа России они должны покинуть территорию страны в течение 7 суток.
В МИД России заявили, что Выгнали его. указанные лица вели незаконную деятельность, поддерживая связь Persona non grata. в конфиденциальном сотрудничестве с иностранным государством российским гражданином, которому за материальное вознаграждение давались задания, имеющие цель нанести ущерб национальной безопасности Российской Федерации. А Василий, мне кажется, это было, кроме вот этого. Вот это вон, видишь, вот это генеральный штаб, вон такая чашка, вот там. Вот там, где блюдо Блюдо вот это вот. стоит, да? Вон, видишь, вот это вот самый центр, генеральный штаб. Вот там. И теперь открой. Торт готов. Встречаем Роланда. Хорошо. Торт. Это По-русски. Полина сделала к приезду Роланда. Спасибо. Это нож. Подарок Роланда. Да. Мы им пользуемся. Вась, давай тарелочку. Русский торт Да. и немецкий ножик. Да. А название итальянское, Рафаэлло. Рафаэлло. Да, Роланд снимает, мы уже поели. Да. Да. Очень вкусно. Это очень сладко. Да. Вот это хорошо выглядит. И вот этот еще. Знаю, Вася, что откуда вещи висят. Перл внизу. Вот такие дела, Людочка, ну давай. Ну да, ну там, Не так жарко и говорим приятно, как ну да. Главное, скоты, чтобы он туда не ходил. Ну да. Идем, Роланд, пойдем туда. Едем на базар. Это корабли на рейде. Хайфа, морской порт. Ввиду того, что сейчас праздники, Новый год еврейский, Рош ха-Шана называется, они будут, во всей стране будет выходной, они будут на рейде стоять, пока не закончатся праздники, и потом порт будет работать. Еще раз. Старый город Акко. Это мы сейчас в старом городе Акко. Этому городу больше 5000 лет. И вот сейчас вот мы находимся в том месте, где была когда-то эта крепостная стена с этой стороны и с этой стороны. А вот это было море, здесь был канал. И в 1799 году с этой стороны хотел взять Наполеон. Вот он с этой стороны наступал, но он не мог ее взять. Это единственное, он здесь в 1799 году потерпел поражение.
Вот именно в этом месте. Сейчас мы подойдем к воротам, где были единственные ворота в то время, наверное. И мы посмотрим, как там было, как оно все это. Все, пойдем. Там дальше. Вот эта крепостная стена, она шла вон, видишь, вон башня осталась в воде. Вот эта крепостная стена вот так шла, и сюда внутрь заходили парусные корабли. И вот эта стена шла вот так соединялась, было закрыто все. Вот она, смотри, с этой стороны. Она вот так соединялась. И вот это все было... До сюда. И вот стена. это остальное стены. Вот сюда, да, остатки, да. Да. Вот как-то так получилось. А вход был, единственный был вход в старый город. Вот. Вход в город со стороны древних ворот города. Старинные ворота. И там еще И вход бывших гостей и будущих гостей. Обрати внимание, видишь, это герб был, но сейчас он на реконструкции. Медленно, медленно. И, Василий, иди сюда, что ты лучше слышно. Вот это единственный вход в старый город. И вот там он герб был, герб города был. Но дело в том, что он сейчас реконструкция там, и сейчас его нету почему-то. А вот старые двери, они сохранились. Обрати внимание, они такие кованые. Вот, видишь, они настоящие еще. Засов такой вот. Проходи сюда вперед. Обрати внимание, еще они сохранились. Вот, видишь, засов, кованые. Они уже им там 200 лет, наверное. Вот. Обрати внимание, сейчас мы перейдем на другую сторону. В каждом городе есть ворота. И вот представьте, путник заходит в старый город, ну то есть в город Акко, через вот эти ворота. Вот что мы видим сзади, вот окованы. Он заходит, и что он видит? Он видит вот эту перемычку. Вот смотрите, здесь на вот этой перемычке висят повешенные люди. Почему? Потому что вот это человек заходит в город, и он понимает, что это закон здесь работает. Преступники, воры, убийцы, их... Уголовники. Да, конечно, уголовники, их, конечно. Поры. И вот повесили на... Поры. Да, они висят. Человек заходит, он видит, что если он будет нарушать закон, если он будет что-то неправильно делать, значит, он будет здесь повешен. Да, и вот, да. то есть, как заставили людей, показали, что закон работает. Вот это, как говорится, демократия. Вот Да, она. да. Все. И ничего не говорите? По-русски? Ну, конечно. Хорошо. Молодец. Красиво. Да. Hier haben wir
40 בשלוש. Давай померяем тебе. А ему тяжело наклоняться? Здравствуйте. Вы понимаете меня? Вы русский? Страшно. وينك يا شام يا زلمه؟ وينك باليمين يلا تعال على السريع تعال بالزبادي صفر تعال Блядь, давай. Катаемся на лодке. Арабы веселятся, араб танцует с дочерью. Очень весело на кораблике, играет музыка. Мы катаемся на волнах. Приятная прогулка. Лаврак, я сделал лаврак. А? Лаврак. Готовишь так. Готовишь так. Вечером прогулка. Где Вася где-то гуляет с собакой? Вечерняя прогулка.